да и так все видно. Подожди. Вон большой, лови большого. Это можно ловить? Hadi parnali можно нечто. Удочка есть, блин. Смотри, на эмоции. Надо не газуй, блин. А можно была бы маска красивая? Смотри, сколько их там. А, посмотри, красиво. Вода красивая. Че? Эй! Че он здесь намутил воду? Вака чипсы. Я тебе надо сказать. Вака чипсы. Здесь глубина. Красиво, много рыбка. بص انت بتصور كده بص على النوجه ريبه كرار Кораллы. اشتغلوا كده يا ريبه очень красиво хорошо Армения баблавит бага баблавит шумин купаться много кара рибка красиво 10 минут я Чола, яшин, ты случайно. Пошли. не будешь вот трус блин я попал в эту вот если там может Tenzil. Нельзя, наверное, пару чип скинули, налетели. видео снять Что там показывает? Егок? Ого себе. Акула? Оставить только на коровик. Сейчас все пропустите. Элла. Потом сфоткайте, сейчас пропустите все. Дро люкс Соим очень красиво кора рыбка Раскати как зовут Раскати Мелких полно. Багарада большая кора желтый опасно желтый Там не зацепишь ты дно? О. Сколько рыбка? А? Хорошая рыбка. Надо съесть, зажарить ее. Ну, кораллы как мозги. Живут своей жизнью. Он же медленно растет. Сантиметр 25 лет. И тоже.